Всем привет, дорогие друзья! Bonjour à tous! С вами Гаэне и добро пожаловать снова на мой канал, где мы с вами вместе изучаем французский язык. Tout d'abord, je veux vous demander pardon pour le bruit éventuel causé par mes voisins ou par des chiens qui traînent quelque part dehors. Итак, это была маленькая разминка. Приступим к нашему сегодняшнему уроку, который посвящен всему, что связано со словом la cloche. Что такое la cloche? Наверное, многие знают. Это означает звонок во французском языке. Именно как звоночек, который звенит, да? Ну, наверное, многие подумали, ну и зачем нам этот звоночек в нашей повседневной жизни, но подождите, к концу этого видео, которое не будет большим, мы с вами доберемся все-таки до разговорного выражения, связанного с этим словом. Итак, как я уже сказала, la cloche – это звонок. Например, la dernière cloche a annoncé la fin de l'année scolaire. Прозвучал последний звонок, что является концом учебного года. Не знаю, как красиво перевести эту фразу, но в общем вы поняли. La dernière cloche a annoncé la fin de l'année scolaire. Также, помимо колокольчика, la cloche это колокол, как в церкви, например. Les cloches de l'église le réveillent chaque matin. Колокола церкви будят его каждое утро. Les cloches de l'église le réveillent chaque matin. Tu entends la cloche qui sonne? Ты слышишь, как звенит звонок? Tu entends la cloche qui sonne? Кстати сказать, кому кажется слово la cloche новым, нет, это для вас не новое слово. Вспомните модель брюк, брюки клёш. Это не клёш, а клош по-французски. И это брюки в виде колокола, если помните, которые расходятся. Поэтому le pantalon cloche – это брюки клёш во французском и в русском языке. И также бывает le chapeau cloche – это шляпа с опущенными полями, но в виде колокола. Есть также существительное le clocher, которое означает колокольня. Например, le clocher de la cathédrale – колокольня собора. И, скорее всего, от слова la cloche произошло и слово le clochard. Le clochard по-французски это нищий, бездомный человек. Le clochard. Pourquoi t'as mis une pièce dans mon café, espèce de dégueulasse? Y'a plus moyen de faire des siestes dans des parcs tranquilles? Mais c'est toi, t'as une tête de clochard aussi! Moi, mais toi, clochard! Mais toi, clochard! Кому интересна этимология, скорее всего, это связано с тем, что раньше слово «клоше» означало также «хромать», как глагол. Теперь это уже особо не употребляется, но, скорее всего, от этого как-то это перетекло в слово «le clochard», которое является современным языком и означает «нищий человек», «бездомный». Clochard! Говоря о бродяге, сразу же вспомнила мультик, если помните, диснеевский мультик «Леди и бродяга». На русском это название звучало именно так, то по-французски это будет «La Belle et le Clochard», «Леди и бродяга». Очень хороший диснеевский мультик. Кстати, продолжая тему фильмов, пока я готовила сегодняшний урок, связанный с колокольчиками и тому подобное, нашла в словаре также значение la cloche как дурак, глупый человек. Но никогда я не слышала этого слова в разговоре, и в самом словаре была пометка, что это устаревшее слово. Но в чем заключается именно прикол? В том, что как-то еще давно, когда я искала фильмы в интернете, наткнулась на фильм «Тупой и еще тупее», если помните, американская комедия 90-х годов. И что забавно, французы оставили тот же перевод, тоже название, как и в английском языке, а вот канадские французы, кстати, они часто этим грешат, если это можно так назвать, они переводят всегда название на французский язык, и в канадском переводе, франко-канадском, звучит как «la cloche et l'idiot», что было для меня полным откровением и неожиданностью. Видимо, это слово, устаревшее во Франции, употребляется в Канаде как дурак. Так что, если вы живете в Канаде, там спросите, если они так перевели название этого фильма, может быть, действительно в разговоре употребляют слово «la cloche». Кстати сказать, маленькое отступление. Канадский и французский как раз-таки говорят, что помимо особого произношения, в нем сохранились многие устаревшие уже во Франции слова, какие-то архаизмы. Они употребляют именно в Канаде, но во Франции, например, уже не употребляются. Такой интересный момент. И вот, наконец, мы пришли с вами к сути вопроса. Есть такое разговорное выражение, которое звучит как «il y a quelque chose qui cloche».
В данном случае, как вы видите, берется глагол clocher, но он употребляется именно вот в таких выражениях. Например, il y a quelque chose qui cloche, il y a un truc qui cloche, или ça cloche. То есть что-то звенит, есть нечто, что звенит, ну, вот разными интерпретациями. И это выражение, эти выражения означают, что что-то здесь идет не так. Что-то ситуация очень странная и подозрительная. Что-то не клеится. Попахивает чем-то нечистым, как мы говорим. Il y a quelque chose qui cloche. Dans cette situation, il y a quelque chose qui cloche. В этой ситуации что-то не так, что-то идет не так. Saurais-tu découvrir ce qui cloche sur ces 10 photos? Например, в каком-то из детективов могут сказать «J'ai essayé de comparer les déclarations des témoins différents, mais je dois te dire qu'il y a quelque chose qui cloche». Я постаралась сравнить показания разных свидетелей, и, знаешь, должна тебе сказать, что-то в этом нечисто, что-то тут не так. Il y a quelque chose qui cloche. Comme il n'y a pas de fumée sans combustion de CO2, et que clairement beaucoup de gens sentent qu'il y a quelque chose qui cloche avec cette icône générationnelle, je me suis penchée sur les faits. Ça veut dire quoi ces conneries? Ça veut dire que c'est mort, ok? Il y a un truc qui cloche. Ça marche pas, c'est tout. Comment ça? Il est arrivé après minuit sans avoir réveillé personne. Il y a forcément un truc qui cloche. Как это так? Он приехал после полуночи, никого не разбудив. Тут явно что-то идет не так. Il y a forcément un truc qui cloche. Слово forcément тут как усиление, да? Il y a un truc qui cloche, il y a forcément un truc qui cloche. Ça cloche entre nous. Между нами ничего не получится, между нами есть проблема, что-то идет не так. Entre nous, ça cloche. Ça cloche entre nous. Ну вот, как парень говорит в фильме. C'est pas possible. Qu'est-ce qui est pas possible? Il y a un truc qui cloche. Entre nous, ça cloche. Мне сразу же вспоминаются две песни, в которых фигурирует строчка «Il y a quelque chose qui cloche». Не знаю, позволит ли мне YouTube ставить отрывки, но вот, например, в одной из этих песен, которая, кстати, по себе очень медленная, и там можно четко услышать эти выражения, звучат следующие фразы. Tu vois, je m'emporte, il y a quelque chose qui cloche. Tu vois, on s'emporte, et soudain, tu décroches. Tu vois, je m'emporte, il y a quelque chose qui cloche. Ты видишь, я вспылил, что-то идет не так. Ты видишь, мы оба на эмоциях, и вдруг резко ты бросаешь трубку. Вот такой у нас сегодня маленький урок, но, надеюсь, удаленький. Не забудьте поставить лайк под этим видео. И, кстати, кликez sur la cloche pour activer les notifications. Это я к тому, что вы наверняка замечали, есть маленький колокольчик в YouTube под видео. И если вы на него нажмете, vous pouvez activer les notifications pour pouvoir regarder mes nouvelles vidéos. На этом все. Всем спасибо. Не забудьте подписаться на мой канал в YouTube, на мой канал в Телеграме. По всем вопросам пишите мне на email, который указан на экране. И увидимся скоро. Merci beaucoup et à la prochaine sur ma chaîne. Au revoir.